Крырняком видела не новую почту. Хочу вернуться потом в обычную жизнь, продолжить уже не военную. На ту же самую профессию, и, возможно, вообще хочется видеть новую ну, не на ту же самую профессию, пойду выше, буду директором новой почты. О, именно сюда, потрапив я больше года назад, с братом записались, приехали, записались в взяли наши телефоны. Брата забрали через недели две может, через месяц, недели две где-то так. Он проходил срочку, его забрали. Мне так никто не звонил. Я работал, ходил дальше, зашел за квасом, встретил ребят. Они говорят, здрасте, военник. Все записали, отправили меня на учебку. И оказался я в Харьковском ТРО. Пробыл там, потом через перевод попал сюда к брату. Ну и вместе вот тут служим. Спасибо, тут шлем. Да, это он, да. Да, и показаться. Тут Сталин написано. Угу. Да, его был ну, полностью каперон в голове прокрутилось, что может быть это кто-то из наших просто там не прошла информация, что кто-то проходит, там вышли там на передний край, там те же самые саперы там заминировать, но потом когда уже понял, что это, как он сказал, я русский, просто все по полочкам разложил и понял, что лучше его взять и обменять уже на наших ребят. Гранату с собой не было, было два ножа, ну, полностью его обсмотрели, чтобы, не дай бог, там какая-то ситуация, чтобы обезопасить своих ребят. По лицу там видно, что немножко его жизнь потягала, но ну, а так именно по одежде и копировке нормально был заряжен. Он был один, ну, потеряшка. Он Грубо говоря, с самого начала, с 22-го года, с октября или декабря месяца. Проходил там где-то учебку, потерял там пальцы, но все равно пошел дальше. Заходил по его словам. Да, по его словам. это и сапер был, который... У сапера характерно, что на руках пальцев нет. Был, да, немножко в шоке, что никто его не бьет, никто не трогает. Связали, передали уже нашему командору. И там уже дальше они разбирались, куда, что, как и почему. Ну, когда в, на отдыхе, да, каждый день общаемся. С женой в э, раз, раз в день по максимуму 3-5 минут. Больше больше не надо. До этого она вообще думала, что я 9 месяцев работал деловодом в лазовой, где-то. Потом только она узнала, что где, где был. Потому, ну, не надо ей об этом знать. С родителями, раз там. Вот вышел, там раз поговорил за три дня и все. Отец с нами тоже хотел пойти, но у него по возрасту не получалось. Ну, мама, бы там бы вообще с ума сошла. Два сына я и муж, а так только два сына. Не нормально все. как говорят, гордятся.